Сегодня хочется поблагодарить Нутеллу и нашего шеф-повара Оксану за эксклюзивный экзотический мастер-класс. Мы готовили традиционные для Индии блюда карри с морепродуктами. Также мы готовили свежий салат с авокадо и национальный напиток ласси, который был с бананами и, конечно же, с нутеллой. Очень благодарю шеф-повара за такое прекрасное меню. Спасибо нашему любимому спонсору Нутелле.